В этот солнечный день компания Belfort Камин представляет новую модель печи под торговой маркой Firebird. Ну а место для тестирования нам любезно предоставила мастерская каминов Овдин. Сегодня мы все распакуем, расскажем, разожжем и покажем вам. Итак, мы освободили печь от перетяжек и теперь открываем ее. Итак, модель Puma, чугунная печь на ножке. Сейчас мы все установим. Печь Puma подготовлена к нашему тестированию. Мы достали все детали, которые были спрятаны внутри топки, установили сверху дымовой патрубок, внутри чугунную футировку, колосниковую решетку, ограничитель для дров и дефлектор. Что у нас осталось? Осталась перчатка для безопасного использования печи, ключ, которым мы можем вытаскивать либо зольный ящик, либо поднимать колосниковую решетку. Ну и шестигранные ключики. Прошло время, поленья хорошо разгорелись, печь выходит на рабочий режим. Мы видим, как обгорает краска печи, глубоко проникая в чугунное основание. Возможно, камера это не так передает, но здесь идет небольшой дымок, поэтому мы и рекомендуем первую растопку печи делать по возможности на улице, чтобы этот запах не оставался внутри дома. Печь имеет следующие характеристики. Сама печь выполнена полностью из чугуна, имеет вес 130 кг. Номинальная мощность 12 кВт. По размерам печи высота 87 см, глубина 38 и широкая часть печи 58 см. Диаметр патрубка 150 сантиметров. Патрубок для дымовой трубы можно установить как сверху печи, как в данном случае, так и сзади. Там есть специальное отверстие, куда его переставляют. Хотел бы обратить внимание на дизайн печи. Модели на ножке сейчас все больше и больше набирают популярность. Печь Puma не исключение. Также печь имеет округлые формы, что делает ее более лаконичной, а также сферическое стекло для лучшей обзорности с разных углов. Догорает уже первая закладка. Сейчас мы ее порегулируем, но обязательно в варежке. Первая регулировка отвечает за подачу воздуха через колосник и вторичный дожик через заднюю стенку. Сейчас она открыта, и потоки воздуха идут и через колосник, и через заднюю стенку, что очень хорошо видно, как из дырочек, из отверстий выходит пламя. Мы убираем вторичный дожик. Пламя все равно интенсивное, но из отверстий уже не такие сполохи. Теперь мы убираем подачу воздуха на горение. Печь затухает, но все равно остаются сполохи, все равно идет попадание воздуха в топку. Сейчас мы открываем вторичную подачу воздуха. И мы видим, как через отверстие сразу появились языки пламени. То есть отработанные газы поднимаются вверху и с помощью подачи воздуха дожигаются в верхней части топки.
Ну а теперь мы возвращаем интенсивную подачу воздуха и видим, как пламя сразу охватило всю нашу топочную камеру. Мы рады, что торговая марка Firebird расширяет свою линейку чугунных печей. Модель Puma имеет современный дизайн, качественное исполнение, технологично и экономично. Ждем вас в салонах. Печи уже в продажах.